О, ветер, Никуха. Сегодня у нас тут ветер. Ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Это нам с одной стороны хорошо, с другой стороны может и не надо. Тири-тим. Тири-дири-дири-дири-тим. Только что посмотрел Ва-банк 2. Замечательный фильм. Ну что, Никуха, пойдем посмотрим. Смотри, какая волна. Пинс. О. Волны вовсю. О. Вот так вот волны у нас. Что, пойдем пройдемся, глянем, что у нас там с волнами. Ня-ля-ля. Опа. Ух, смотри, какая волна. Даже не могу себе представить. Пойдем. О, ну и ветруган. Твою ж движу. Опа. О, что делается. О, что творится. Ай-яй-яй, северный такой, сугубо северный ветер. Я летом такого и не припомню, чтоб так болтало. Сбунтовалось синее море. О, апрель. А недавно я, кстати, хотел залезть в воду. Сейчас, наверное, я бы уже не решился. Блин, такой ветер холодный. О. Хотя солнышко приятное во всех отношениях. Ох, разгулялась. Я сейчас представляю на большом озере, на Древятах волна, наверное, такая. Не детская. Ух, как дает. Это же песчаная буря у нас. О. Заровняла все следы. Даже от этих квадроциклов или что тут есть. За домиком, за этим хорошо. А не за домиком нехорошо. Ручки мерзнут. Никогда такому ветру замерзла. Ты замерзла, да, собака? Замерзла, сказал. Иди ты нафиг. А я пойду еще немножко поснимаю. Всем привет. Такое озеро я не часто вижу.
такой. О, сидит. Пойдем глянем, что ж у нас там творится. Как большое взбунтовалось. О, ветер будет свистеть. О! Вот такая картина масла. Очень редко бывает ветер в эту сторону. И даже волна такая интересная, она и туда идет. Холодно, но красиво. О, такое. Никух, как тебе погода? Я замерз. Посидим трохи, погреемся. Посидим, поокаем. Вот такое озеро редко бывает у нас. Бурное с той стороны. Редкий такой ветер. С оттуда, с севера. Наверное, ночью будет тоже не жарко. О, как тебе? Но впервые видел, чтобы собака рванула к машине. Не гулять, а спрятаться. Сейчас попробуем. Ну что, проедем, посмотрим, что у нас там. Позаносило все следы. Это к вопросу о том, куда деваются холмики нарытые. Опа. Так вот. Холмики нарытые. Все сдувает ветром. Все снесено могучим ураганом. За зиму, за лето, за весну. Все превращается в ровную поверхность. Песочек такой у нас. О! Зелень появилась на видео, а то было какое-то серое такое все, а сейчас вот смотрите, почти это летние дела. О! Будем кино посмотрим отсюда. Главное сейчас не булькнуть еще. О, видите, как красиво. Красиво, да? Вот кому интересно, там в плейлисте у меня много таких жанровых. Ну, некоторым не интересно, некоторым интересно там, как они называются, грядки из пенопласта делать. Ну, у нас как бы хватает места. Нам пенопластовые грядки не надо, скажи, Ник. И так некого. Можно было еще кого-то прокормить, так никому ж не надо. О! Ну это какой-то реально идет антициклон. Ихний антициклон на наш циклон напал, судя по всему. Такая борьба стихий тут разгорелась. О.
Приятно посмотреть. Да, тут есть на что посмотреть. Но, честно говоря, я вышел, думал, еще погуляю, но не хочется. Впереди у нас еще, надеюсь, целое лето. Посмотреть на красоты. Наших озер. В машине хорошо, тепло. Я всегда, когда это рассказывают про велосипеды, мотоциклы, я говорю, что, конечно, в Беларуси прелестно иметь все, но двухколесный сезон у нас он... Не, вот когда так вот вырвешься покататься, нормально. Но если застигнуть где врасплох, стихия, вот эта такая стихия может застигнуть врасплох. А все-таки машина, она как бы надежнее, понадежнее, чем эти двухколесные тарахтелки. Хотя летом, когда жарко, приятно прокатиться. Приятно. Чувствую, сегодня я тоже развал не сделаю схождение. Затянулся там ремонт какой-то у человека. Ника, тут мы с тобой не погуляем. Тут тоже ветер, по-моему, приличный. Очень приличный ветер. Ладно, посмотрим. Вот мы нашли идеалистическое место. Идиллия. Вот так вот идиллия выглядит. Тепленько. Ветер там за горкой. Что такое? Начальник паники. Начальник паники. Услышала. Ой, у вас собачья это солидарность, Ника? Никогда не поймешь, когда вы гавкать начнете. Пошли вон сходим, посмотрим. Где твои любимые лебеди? Нету, кстати. Они утром вот тут на этом озере. На этом почешке, вернее. А вон на этом озере тоже, я смотрю, волна. Хотя озеро-то небольшое. Зато тут тепленько, скажи. Собаки есть где погулять, что там у тебя на бороде уже нацепилось. Вот так классно. О! О, какая волна. Пам-пам.